Слава Иисусу Христу, всем благословенного доброго дня. Последние становятся первыми. Поделюсь с вами таким сильным откровением, которое сам прошел, сам это все почувствовал. И поделюсь так, как помог мне Иисус Христос. Вы знаете, я от своей безгрешной жизни я пришел в церковь и сказал, и Христос спаси меня любым путем. И вы знаете, Господь Бог через два дня, Он меня посадил в тюрьму. И я не понимал, что это Иисус, мне Христос посадил меня в тюрьму. Вы знаете, я сделал преступление э, средней тяжкости, которое там предназначает небольшой срок. А вы знаете, таким путем э, на меня настолько так не наехали, что мне сделали тяжелейшее преступление. Это, э, слава Богу, никого не убил. Слава Богу. И, и вы знаете, меня посадил Христос, и я потом начал это все поднимать все бумаги судебные. И вы знаете, я доказал свою невиновность, что мне тяжкое поступление мне не, не светит. И вы знаете, Христос меня спас, так Он сделал так, что мне сделали тяжко. И знаете, я просто не мог до сих пор прийти в себя, что так оно бывает. И это сделал все Иисус Христос для того, чтобы меня спасти, для того, чтобы я шел дальше. И благодаря этому всему я познал вкус Слова Божьего, я познал вкус радости, вкус любви, вкус теплоты. И я очень сильно об этом благодарен. Вы знаете, что я вот сейчас благодаря церкви, благодаря церкви, не то, что там, да, я там сижу сейчас в тюрьме, я этого не стесняюсь, я бы скажу вам честно, я не стесняюсь, но я рад тому, что я пришел в церковь. И теперь я вижу это все, эти все вкусы, это все любви, теплоты. Они наполняют мне э, каждый день радость моего сердца, любви и радости мне дает. Знаете, и теперь я вижу, что я могу сказать в дальнейшем, что я могу быть хорошим, добрым мужем, хорошим, добрым братом, хорошим, замечательным, прекрасным служителем, что я теперь могу сказать в себе, что я такой буду. Потому что я вижу разницу, жизнь грешную, жизнь с Богом. Действительно, две больших разницы, которые наполняют нас и продолжают нам идти вперед. То, что тебя там посадили в тюрьму, вы знаете, я на это уже не смотрю. Вот некоторые люди, которые сидят в тюрьме, они говорят, мы страдаем, мы, как вам сказать еще, ну, ну они, ж, они не живут, и вы знаете, я даже находясь в тюрьме, я радуюсь, что я живой, я любимый, я с Богом, у меня каждый день есть настроение. Благодаря пастырям, которые выпускают свою инструкцию э, и рассказывают нам инструкцию Библии, помогают мне быть сильным и живым, и здоровым. Я очень сильно об этом благодарен за все то, что я почувствовал и увидел в церкви Слова Божьем она сделала меня только сильным и добрым и замечательным и я хочу сказать тем всем людям которые там думают и боятся что там тюрьма это плохо э не важно кто ты не важно где ты находишься не важно как ты одетый не важно то что происходит вокруг тебя самое важное как ты э познаешь Бога и как и с кем ты и, и лучше самое лучшее познай Бога на все Дай все усилия, познай Библию и живи с ней, и Господь Бог тебе все даст и все расскажет и покажет. Слава Иисусу Христу всем замечательного доброго дня. Так что это еще не конец, если тебя посадили в тюрьму, это не конец. Конец это ты без Бога, а начало твое любить типа Ты это с Иисусом Христом. Так что ищи истину, познавай Библию и будь с Христом. Аминь. Божьих благословений и слава Иисусу Христу. Пастыря наши нам говорят исполнять волю Божью. В чем заключается воля Божья? Ходить по другим церквям, искать Бога. А где вы найдете Бога, если вы не исполняете волю Божью? Ибо Бог сказал, Царство Божье, Царство Небесное усилием берется. Если мы хотим попасть в Царство Небесное, то значит мы должны прилаживать усилия, надо исполнять волю Божью, то есть изучать Библию, вникать в нее, делать откровения, делать рассылки, проповедовать и всякое остальное, то, что написано и указано в Библии. Это только тогда, приложив усилия, давать десятины, давать пожертвования и так далее. Только тогда лишь мы можем попасть в Царство Небесное. Только тогда мы являемся учениками Иисуса Христа. И да, мало того, что мы все это должны делать, должны исполнять волю Божью, еще и плюс придавать примеры всем остальным людям, которых мы приглашаем на служение. Мы должны им показать, что мы являемся искренними истинными учениками Иисуса Христа потому что Господь сказал э, путь истинный э, Иисус сказал что я есть путь истины и жизнь поэтому в Иисусе Христе вся жизнь, все спасение наше все немощи, все болезни все грехи и Он у нас кровью Своей Святой и Он пожертвовал для нас собой так что неужели нам всем тяжело исполнить его волю и исполнять его заповеди? Аминь. Когда я только пришел в церковь, мои друзья сказали... Все, потеряли пацана, потеряли Саню, он перестал с нами бухать. И, конечно, пытались меня спасать. Знаете, давали мне разные фильмы смотреть, где антихристианские, где говорится, что христианство это манипуляция людьми, управление людьми. И я один раз отравился очень сильно этими фильмами. И как-то мне священник подошел ко мне, я на служении, и сказал, говорит, Саня, представь, вот есть муравейник, и все тебе будут советовать, где добыча, да? Кто больше? Тот, кто в муравейнике с тобой такой же, как и ты, на том же уровне, или кто-то над муравейником. Да? И я тогда понял, что тот, кто над Бог является этим главным, кого нужно слушать. И Слово Божие, и это является инструкцией к жизни. И когда мы ее слушаем, мы имеем смысл жизни, и мы знаем, что нужно делать, чтобы быть счастливыми. Поэтому изучайте Библию и присоединяйтесь к слабранию. На каналах наших пастирів Салтанінка да дуже багато є свідоцтв, як люди приходять до Бога, як вони звільнюються, да і яке життя подальшому мають. І сьогодні прослухала аудіокнигу да в'язниця, да із. Розповідь одного хлопця, який був злочинцем, був у в'язниці, йому попалася в руки книга наших пастирів, останні будуть першими. І тоді, коли відбувся цей процес і Бог він пустив Бога своє життя, він почав ходити в церкву, він почав звіль... його звільнили, він почав працювати, він, ну, життя почалось налагоджуватися. Але і за своєї гордості він не не, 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 і за своєї гордині він не слухав свого наставника, да, і в життя почало а, руйнуватися. Він втратив а, Божу благодать. І після того як він прийняв ріш, рішення все ж таки покаятися, да, щиро, сердечно покаятися у всіх своїх гріхах і почати служити Богу, виконувати волю Божу у нього. В його життя прийшла благодать. І він одружився і почав у нього розвинувся бізнес, і він почав служити людям разом зі своєю жінкою. Тому звідси такий висновок для себе роблю, що недостатньо тільки в житті прийти до Бога один раз в церкву отримати звільнення від якихось проклятій або від якихось хвороб. Потрібно постійно мати в житті покаяння, послу. Бог, наставнику людям Божим, да, з'єднання з церквою, да духовне зростання для того, щоб ця благодать вона прису... була присутня в нашому в житті постійно, тому що завдяки Божій благодаті ми отримаємо дійсно звільнення, зцілення від всіх не да і наслідок отримаємо вічне життя. Амінь. Знаете ли вы, что орлы создают семейную пару раз и навсегда? Чему мы можем научиться у этих величественных царственных птиц? Как обрести настоящую любовь и сохранить взаимоотношения на всю жизнь? Величественные птицы орлы образуют супружескую пару на всю жизнь. Их может разлучить только смерть. Секрет вечной любви двух сердец. Это не только единение их тел, это единение их душ, общие цели, интересы, дополнение, продолжение во всем, когда они становятся одной плотью. Орел всегда найдет орлицу. Невозможно представить себе орла в паре с курицей. Чаще всего мы ищем идеального партнера, сами же не являясь идеальными. Проблема заключается в вас, а не в недостатке хороших мужчин или женщин. Хорошие мужчины и женщины всегда тянутся к хорошим мужчинам и женщинам. Неудовлетворенность проистекает не из того, что ты получаешь в отношениях, а из того, что ты приносишь в отношения. Быть правильным партнером, любить ⁇ вот что самое важное. Многие ищут орла или орлицу, совершенно не интересуясь тем, какого же партнера получит их партнер. Сам становись орлом. Орлы, образующие семейную пару, редко сражаются друг с другом, зато совместно борются с угрозами, с опасностями, отдаются удовольствием охоты, полета. Это классические супруги, родители, любовники. Они счастливы в обществе друг друга. Почти ежедневно орел покидает гнездо, чтобы принести своей возлюбленной зеленую ветвь, как символ их любви. Это стоит для него огромных усилий и перелета. Являясь царственными птицами, они ухаживают друг за другом столь грациозно, что захватывает дух, совершают безумные пируэты в небесах, сцепившись когтями, кружатся, падают с головокружительной скоростью. Их любовь продолжается на протяжении всей совместной жизни. Преданные партнеры, они повторяют этот танец любви не только когда спариваются, они танцуют в паре постоянно. Задай себе вопрос. Есть ли божественная любовь внутри меня? Когда последний раз я радовался со своим возлюбленным или возлюбленной? Может быть ты занимался сексом, но не переживал любовь. Настоящая любовь ⁇ это нечто большее. Сегодня прими для себя решение, прими для себя эту цель, обрести божью любовь, потому что внутри нас нет этой любви, божественной любви. Она есть только у Бога, а путь к Богу. Это путь познання Його Сина Ісуса Христа через Його Слово і Його церковь. Ми можемо себя родственные чувства, мы ми можемо внутри себя эрос, но але любовь, любов надається только Богом. Останні будуть первими. Почув сьогодні аудокнигу книгу дивовижне свідчення за молодого хлопця, який почав. Ворувати і потропив у сізу, і втратив майже все. І втратив кохану людину. І його Бог благословив, дав йому Божу людину. І він почав цікавитись Словом Божим. Почав ще більше поружатися в слово Боже, і Бог його милував. Він знайшов роботу, почав працювати на СТУ, але він мріяв працювати сам на себе і заробляти гроші. І йому дівчина принесла книгу. Останні будуть первими. І він її почав читати. Ще більше цікавитись, і Бог його благословив, він виплатив долг 10 тисяч доларів. У нього з'явилася прекрасна робота, і він почав працювати сам на себе завдяки тому, що він покоявся і прийняв Бога у своє життя.